Короче, все, мы уже только дел натворили. Уходим домой уже. Да. Так, Ваня, неси мои тапочки, забирай кроссовки. Ваня! Сюда иди! Капец, дорогие друзья. Беру сумку, ёл. Я себя сниму. Давай, меня снимай. Угу. А дети там еще не все. Дома съедим их. Мы больше 2 часов. На самом деле мы мало снимали. Да? Почти час только почти. Короче, бабушке предложили чаек. Давай, Она поет. я хочу Мой? камушками. Давай. Берем тапочки. Тапочки на тапочки. Так, я первая кидаю. Давай. Я Давайте я. Вот нас тут сломало. О, смотрите, от бомбы прям. Смотрите, я, пацаны, видите? Уф. А я. Ты тоже хочешь? Давай. Что будет, баба? Офигеть. Или смотрите, я буду бить. Ради контента, пацаны, я буду делать так. Как это жестко. Это называется побывали здесь. Ой! Короче, ой. Вам будет. Сань, И Сань. Ваня. Он берет вот пенопласт и Я об вам забыл голову. предупредить, что было 3 части этого. Подпишитесь на канал Фантом Хайп, да. И Бравл Хайп. Пожалуйста. Умолять вас не буду долго. Вам же не нравится, когда я говорю. Давай! Как настоящий мой канал, Ваня. Ты. Бог это Вова, это где? Мой канал! Мой канал! За каналы! О, можно будет сюда потом приходить еще. Может будем, да. Сань, все, ладно, мы пошли. Прикольно голову ломать, Сань. Все, дорогие друзья. Давай камеру. Я не знаю, домой уже идти, да, или не идти. Ну, идти. Собрались очень быстро. Прошло уже 3 дня. 3 дня, как мы в походе. Я не знаю, нормально? Для вас. А для нас плохо. Мы хотели годика 3. Ладно, шутка. Всем пока. Подпишитесь на канал, ставим лайки. И до встречи.